Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала «Генерал СВР», генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас четверг, 13 апреля, выпуск промежуточный. Хочу сразу напомнить нашим уважаемым зрителям и слушателям, что в комментариях к нашему вчерашнему ролику вы можете оставить свои вопросы, на которые я отвечу уже завтра, в пятницу, 14 апреля. Еще раз повторяю. В комментариях к нашему вчерашнему ролику, который вышел 12 апреля, вы можете оставить свои комментарии. В комментариях можете написать свой вопрос. Перед вопросом напишите слово «вопрос» или поставьте знак вопроса. Я на самые популярные вопросы отвечу уже завтра, в пятницу, 14 апреля. Если вы не получите ответ на свой вопрос, вернее, ваш вопрос не наберет достаточной популярности по рейтингам YouTube, пожалуйста, подписывайтесь на наш Patreon, там я отвечаю на все вопросы. Так, теперь давайте перейдем к событиям сегодняшнего дня. Да, кстати, еще, извините, что прерываюсь, обязательно подпишитесь на наш канал, если вы смотрите без подписки. Напишите комментарий и к этому ролику также, как минимум 5 слов, если вы нас поддерживаете. Слова поддержки всегда приятны. И поставьте, пожалуйста, лайк. Еще раз повторяю, пожалуйста, подпишитесь, если смотрите без подписки. Лайк и комментарий приветствуются. Так, теперь перейдем к событиям. Сегодняшнего дня. Секретарь Совета Безопасности Российской Федерации Николай Патрушев провел совещание, посвященное дополнительным мерам по обеспечению безопасности в регионах Северо-Кавказского федерального округа. Также в совещании приняли участие Юрий Чайка, полномочный представитель президента в регионе, и главы регионов Северного Кавказа, представители федеральных министерств и ведомств. Мы с вами прекрасно понимаем, да, почему Патрушев проводит подобные совещания. Северный Кавказ всегда был точкой напряжения, и сейчас это напряжение начинает выливаться вот в нападение на силовиков на Северном Кавказе. Уже несколько ярких случаев с убийством силовиков, и подобные акции становятся все более частыми, все более дерзкими. Еще раз повторяю, Северный Кавказ всегда был точкой напряжения. Путин ведет страну в том направлении, в котором это напряжение будет, вне всяких сомнений, выливаться в подобного рода акции. Кавказ – дело тонкое. Хочу перефразировать знаменитую цитату. Путин не занимался решением проблем Северного Кавказа, не посвящал этому достаточное количество времени, всегда спускал это все все проблемы на решение местных царьков. Дело в том, что на Северном Кавказе элиты, давайте назовем это так, хитросплетения, вернее, элит настолько витиеваты, что порой местные князьки перетягивают на себя уже очень много власти, берут на себя уже очень много функций, решая свои вопросы не в рамках российского законодательства. Я это говорю очень скромно, очень аккуратно, чтобы ненароком, во-первых, никого не обидеть, а во-вторых, чтобы YouTube благосклонно отнесся к моим речам и не заблокировал это видео и дал возможность нам с вами общаться. Поэтому я говорю очень аккуратно и не употребляю резких слов. С другой стороны, Патрушев посетовал, что законы шариата не должны заменять российское законодательство. Странное изречение, как будто бы Патрушев не знает, что происходит на Северном Кавказе, в частности в Чечне. Чечня после победы над Россией в той самой войне, которая была в конце прошлого, в начале этого века, после победы, еще раз подчеркиваю, потому что Чечня как победитель получала репарации, и до сих пор получает. Это огромные суммы в поддержку нынешней чеченской власти, представители которой сначала убивали русских, а потом вдруг решили, что можно их не убивать, а просто брать с них деньги. Вот сейчас находятся у власти, и именно эти люди вызывают возмущение в своих регионах. Именно их власть,
их попытки подменить российское законодательство чем-то другим. Я сейчас даже не говорю о законах шариата, там далеко не всегда действуют именно эти законы, там довольно часто происходит то, что можно назвать простым словом беспредел, именно так. И то, как местные князьки пытаются руководить своими вотчинами, которые они считают своей собственностью, по примеру президента России Владимира Путина, только еще более исковерканно, только еще более извращенно, воспринимая свои функции, свою власть. Это, конечно, выливается в огромные проблемы. Виной всего президент России Владимир Путин, который допустил те проблемы, которые на сегодняшний день существуют на Северном Кавказе. Еще раз подчеркиваю, никогда за все время своего существования на посту президента, да и вообще в российской власти, президент России Владимир Путин, кроме как военными действиями, кроме как силовыми способами, не пытался решить проблемы на Северном Кавказе, отдавая все на откуп, ну, давайте опять-таки, не буду говорить грубое слово, давая на откуп местным элитам. Теперь Патрушев пытается разгрести то, что там происходит. Посмотрим, как получится. Уверен, что ничего у него не получится, уже все слишком поздно, все запущено. В стадии, когда лечить практически невозможно, когда надо что-то решать кардинальным способом. Кардинальный способ — это прежде всего отпустить Чечню, дать свободу этому региону и дальше заниматься проблемами Северного Кавказа вне контекста влияния Чечни в этом регионе. Как по мне, такое решение было бы правильным. Я думаю, что современная российская власть приведет к тому, что этот регион будет одним из самых проблемных в ближайшее время. Так, дальше перейдем к следующим событиям. Минцифры России подготовила проект указа о цифровом паспорте. Это, конечно, прекрасно. Цифровой рубль, цифровой паспорт, цифровой концлагерь. Если будет все, что решила ввести Минцифры, будет введено, все, что российские власти захотят, плюс Министерство финансов, плюс российская власть в лице Владимира Путина, если реализуют все свои хотелки, конечно, цифровой концлагерь для россиян обеспечен. Итак, с последними поправками в законодательство о воинском учете, итак, Россия превращается в подобие цифрового концлагеря, и все идет только к ухудшению ситуации. Ну, по этому поводу немножко обсудим завтра во время ответов на вопросы, потому что я так бегло глянул, что вопросы в основном по теме этих поправок немалочисленны и имеют место быть, а потому обязательно это обсудим. Так, далее давайте обсудим якобы раскрытие, практически раскрытие дела о ликвидации так называемого военкора Владлена Татарского, ну или как правильно, наверное, его называть, Максим Фомин. Приплели ФБК, извиняюсь, Жданова, Волкова, основных террористов, ну в кавычках, конечно. Глупость полная, полнейшая, бред сивой кобылы, абсолютно не имеющие к этому отношения люди. На фоне ухудшения здоровья у Навального, на фоне перипетий с его пребыванием регулярным в шизо, на этом фоне пытаются обвинить Навального и его сторонников в терроризме. Якобы эта девушка, которая принесла бомбу Татарскому, якобы принимала участие в умном голосовании. Ну, бред полный, полнейший бред. Все прекрасно понимают. ФСБ плетет свои дела как макраме. Вы уж меня извините за подобное сравнение. Но глупость полная. Полнейшая глупость, конечно, не причастна ни Волков, ни Жданов к террористической деятельности, ни ФБК, ни тем более Алексей Навальный, никто из них. Девушку заставляют говорить то, что она говорит, подписывать то, что она подписывает. Надо понимать, что она находится не в пионерском лагере, а хуже, чем в концлагере немецком, хуже, чем в фашистском концлагере. Современная российская тюрьма по своим пыточным, по своим изощренным издевательствам над человеком,
конечно, превышает любые разумные и неразумные фантазии даже фашистов во время Второй мировой войны. Э, Не хватает только вживую сдирать кожу и так далее, и так далее. Ну, как мы видим по роликам с отрезанием голов, до этого скоро дойдет. При нынешней власти Путин поощряет всякий идиотизм, и идиотизм будет только умножаться. Ладно, не будем о грустном, будем о приятном. Приятно это то, что скоро я отвечу на ваши вопросы. Уже завтра на те вопросы, которые вы оставили в комментариях к нашему вчерашнему аудио-видео. Большое спасибо, что были со мной. Мы вас любим, это искренне, это самое главное. Мы работаем для вас. Нам требуется ваша поддержка. Это, во-первых, лайк, во-вторых, комментарий как минимум из 5 слов, в-третьих, подписка. Ну и, конечно, если есть возможность помочь финансово, есть наши реквизиты. Ну, это прежде всего криптовалютные кошельки. Нам действительно сейчас необходима ваша помощь. Наступает ключевой момент истории. И глупо было бы всю ту деятельность, которую мы вели на протяжении долгих лет, спустить так, чтобы не были полностью реализованы наши планы. Я надеюсь, объяснил правильно и надеюсь на ваше понимание. Большое спасибо, что были со мной. Всего доброго. До свидания.